Как обычно ж, блядь, по маршруту. О, посмотрите, блин, эндурист, ёпта. Надо Чистенький. Иди калитку эндурист открываем, блядь. Какую калитку? Вот сюда объедем. Ах ты ж собака, блядь, нахуй это ставишь? Собака, пхал он, блин. Я, блядь, именно человек нахуй, а ты... Молодец, блядь. Что? Говорю, веди нас, Сусанин, веди нас скорей! С поворотником едет.
такое? А куда мы проходим? А? Это так оно и есть, через 5 километров. Лучше так не писать. Дает. Может, не правда. Да ведет тебя. Машина муха сюда. Вот пьют пиво холодное под навесом, блядь. А тебе придут, блядь. Кто тут еще придурок, вопрос?
спал. Я не бачу. Вот не можешь нейтралку словить, да? Да, блядь. Короткие ходы. Как нагреется, блядь. Сука. Хватит. Вот это вот отдых. Ну ты заебись, блядь. Собака, блядь. Слышишь, мы тут не одни любители в тень. Заебись, блядь. Ну поехали тогда.
Дорогу запомнил? Слышишь? Можно здесь свернуть, не доезжая. Потом на старую дорогу, и там маршрутом домой. Да. Я забыл просто. Чтоб на дорогу на асфальте приезжать, километров. Да. Главное там поворот не проебать. А вот. Давай дальше. Конечно, мне с шоссейным протектором против эндуровского даже нечего. О, как ездит. Давай где-нибудь в теньке встань. За повороты, нам напиши.
дрочит, что-то сидит. Дрочит, бля. Что ты дрочишь, бля, да? Вот такая вот получилась покатушка.